Ну что, начнем. Я один уже достала, не дождалась. Ощущение, конечно, уже не то. Сейчас. Конечно, блеск не передается. Там вот чуть-чуть оттенки видны. Блесточки. Это мои экспериментальные молды. Такой вот цветочек. Зеленый на самом деле очень красиво блестит. Его просто при дневном свете нужно просматривать. Такая вот красота. Это у меня слоновая кость, а не белый. Вот, это уже было по заданию. Красота. Мне кажется, очень круто. И второй узорчик. Это у нас цветок. Вот такой цветочек. Мои эксперименты были, в принципе, на основе этих техник, но наоборот. Вот. Вот такие, можно сказать, 4 техники. Интересненько. Так. Посмотрим, что у нас тут. Это просто остаточки, которые были. Здесь, конечно, нужно еще один слой прозрачки нанести, чтобы блеск появился. Потому что у этого молда только с одной стороны блеск. Вот. А теперь посмотрим, что у нас тут получилось. Здесь у меня был полноценный эксперимент. Я до сих пор не знаю, что там получилось. Но цвет мне очень нравится. Посмотрим. Вау. Класс. Классно получилось. Тарелочка сырная. Конечно, вот эти точки слишком большие, их бы чуть поменьше сделать. Вот такая вот красотень. Все, теперь эта техника моя любимая. Смотрите, какие красивые эффекты получились. Этот молд я заливала без каких-либо правил, просто, можно сказать, интуитивно. И в принципе результат меня устраивает. Теперь можно экспериментировать с любыми другими цветами.